В общем, всем здорово, мои братья-бодяги, с вами Боди, и сразу скажу, что это попробуй не подпевать челлендж от Белкова с нами, который выпускал 2 месяца назад видос, 9 июня, а сейчас вообще август, я не помню, вообще смотрели мы его или нет, так, если тут про меня не пишут, значит, по-любому, тогда мы еще с Белковым не были знакомы, да, значит, все отлично, короче, готовы? С вас лайк, подписка, комментарий и... писька, не знаю, что угодно, короче. Погнали. Фух. Ну давай, Белков. Не подпою. Мне не надо друзей, мне не надо подруг. Сам себе пиздатый друг, я не спасательный круг. Знаешь, но я уезжаю. Ты опять улетаешь. Не могу, нет, нельзя мне подпевать. Умри и врай. Нам. Я отпускаю нашу любовь. Все, я больше не подпою. Я отпускаю. Ты не простила меня, я больше не напишу. Я заблокирован, я только пью. Вся брюлика. Нет. Фидук, нет. Вся это меня, я не хочу летать. Перемены постепенно, мы не верим в чудеса. Правды нет, цели сна. Не забыть, как смерти к сам. Нельзя мне подпевать. Встречи на танцполе, там алкоголь в кока-коле. Мадам, хочешь послать меня? Да не говорите, вы тоже подпели, но я не верю вам. Захуваемо на дым, я хотела ты тюба, ты теки знаем, знаем, знаем. Чем моя вина? Я бы вот, знаете, что подпел точно? Хочу пить вино. Только это не любовь, а просто вино. Хочешь раздеться, стой, не спускайся вниз. Залезь мне в сердце. Беру твой телефон. Ты же знаешь, я с другой. Забывай меня. Спасибо от того, что я еще не помер. Я не знаю, что такое рандо. Быть на работу, я не знаю, что такое рандо. Много о луне мы говорили, о. Смотрели друг на друга, мы как в фильме. О! Дай, мальчик, молка здесь. На самом деле, знаешь, что это значит. А я не подпел еще. Подпел. Галкин, мой Новый год, он снова гадкий. У, что принесет мне Санта, где подарки? Может быть, жену, если руки. Оцепила меня, ослепила меня. До порога досрала, а любви не дала. Я уже за Артура пою. Довела. А любви, это все, что я умею. С тобой буду их умней. Ищи меня на луне. У меня единственный вопрос. Единственный вопрос. Готово? Вот, ну, блин, 3 секунды, подождите. Это очень важно. Вот вы сейчас охренеете. Я думаю, все это слышали. Ищи меня на луне. Это все, что я умею. С тобой буду их умнее. Ищи меня на луне. Это, подождите. Это еще, сразу скажу то, что... Как это называется? Блин, да вспомни, Богдан. А, да, это еще попадает он в ноты. А вот где... во, на 1.35 не сдержала смех, простите. Я хочу видеть, где и с кем ты. Я не хочу видеть. Боже мой! Простите! Я скажу больше, я фанат Фараона, и я серьезно, у меня дохера его музыки. Если не верите, я вам покажу, смотрите. Вот просто пишу Пхараох. Вот. У меня вот столько его песен. Это все песни в моем плейлисте. Видите, вот до сюда это все его песни. Я слушаю его песни постоянно. У меня даже кавер на его песни есть, вы знаете. Так, подождите, где? Это не то. Вот. Но, блин, вживую это... Я не хочу видеть, где... И знаете, я по поводу этого видео смотрел обзор, где чувак говорит то, что
много людей пишут то, что он тогда болел и так далее. Он абсолютно на всех концертах так поет. Абсолютно на всех концертах. Независимо, болит горло, не болит горло, на всех концертах это его настоящий голос. Вот на всех просто. Даже Соболев говорил, что это жесть. Но, да, это правда жесть, но я все равно его слушаю, потому что вот с автотюном он поет офигенно, если честно. Мне вот по барабану. А я сам недалеко ушел. Я не хочу видеть, где и с кем ты. Видите? Я верю в чудеса, слышу все. Да я уже слился. Голоса, они смеются, а ты бой. Пора уже не подпевать. Каждый сантиметр твоего тела станет километрами между нами. Забывай меня, пускай иногда не забывай меня, меня. Эй, принцесса, вау, меньше стресса. Это твой любимый хам, никому тебя я не... Я думаю о ней, о ней, о ней, никому не важни, ранни, ранни. Я эту песню, мать вашу, никогда не угадывал. Ему легко, беспечно, он знал. Кто сказал, что любить друзьям нельзя? Тебя, родная, а не я. Ты моя мания, ты аномалия. Все мои сюжеты по твоим картинкам. Погромче. Девочка, разноцветная витаминка. Мне нравится. Даже в темноте могу увидеть свет. Меня воспитывала улица, не интернет. Меня больше привлекает. Ты хочешь со мной или хочешь на движ? Ну что же ты вся горишь? Че такое? Ты снимаешь? Да. Шептала мне о любви. Моя сон, моя больная дома. Презерватив. Ну там потому что презервативы. О, аж 6 штук взял. Она любит мифедрон, она любит мифедрон. Ты была самой лучшей девочкой. Никогда в жизни не смог бы спеть как он. Максимум я могу типа в лирической форме спеть. Типа, ты была самой лучшей девочка в классе, ну че, типа, вот, ну у него, не смогу. Я бы даже это смог. Пара-пара дураков, у нас пара сундуков, мы откроем их наедине. Скажи мне, кто твой знак, и как можно скорее, я могу заходить или стать у двери, я прям... Это я, между нами молния, с электрическим разрядом 220. Я инопланетянин, я инопланетянин твой, я инопланетянин, я. Такая странная песня, не знаю. В Америке зовет меня Игорь крутой, как Игорь крутой. Крутой, я крутой, как Игорь. Кажется, я где-то тебя видел.
мне снова кажется, везде твоя улыбка. Я бузоны, люди, будто толпы зомби, но чаку черту сон, где задавай дни с алыми водопадами. Отпусти. Это самый смешной чувак. И меня, и наши звезды. Я провожаю великолепный закат. Вот этот чувак хорошо поет. Положи мне руку на ритм и свой номер. Перестань самолеты, само самолеты. Вечно улетаем. Разрывай танцпол, здесь запретов нет. Эта ночь заставит. Seven Rings. Я уже забыл свой чейндж, господи, подпевать нельзя. Ой, блин, круто. Вот это крутая песня. Вечная память. Наш корабль идет ко дну. Помоги мне, я утону. Протяни мне. Бэйби, твоим ногам я сыпал роз лепестки. Не спит он. Последний косяк, последний пар. Я бы вот сейчас сделал кавер на ЛСП Baby. Крутая песня. Я бы сделал. Это легко спеть. Патрон, это война. Maybe, baby, maybe, maybe, baby. Лучше твои детки, лучше всех на свете. Губы пахнут. Раздолбало меня. Короче, какой я могу сделать... Вывод. Хотел что-нибудь интеллектуальное сказать. Выперт из перепад выпадверта. Короче, ехал грек через реку из грека в реке Ракс, он грека руку в реку, Ракс за руку грека цап. Шла Саша по шоссе и сосала сушку. Шел Богдан по шоссе и насрал кружочком. А вы что думали? Вот так вот. Короче, мои стручки, все, что я могу сказать, это то, что мы прошли с вами этот челлендж на 0%. Говорю за себя, вы по-любому с каменными лицами сидели и смотрели на такого дебила, как я, который подпевает на всем подряд. Все, что я от вас могу попросить, это поставить лайк, поставить комментарий, поставить колокольчик и самое главное, поставить лайк. Все, спасибо большое, мне Кос Кокос. Да.